Добрый день. Сегодня мы будем перебирать рулевую рейку Nissan Cube. Кузов BZ11, 2004 год. Рейка тут простая, механическая. Видите, никаких шлангов, трубок, ничего нету. Ни шишек. Так, причина неисправности стал стук в рулевой рейке. Вот, видно, как она ходит. Наконечники как бы нормальные, он не болтается. А рейка у нас вот раз, она вообще. И вот он стук. Система там такая, стоит там вот такая вот тяга. Вкручивается она у нас в рулевую рейку, вот она. И стук происходит вот отсюда, вот шар. Вот она на шару ходит. И вот он стук. Тут как бы не сильно, а на машине, когда колесо болтаешь, колесо аж на вот так вот болтаешь. Так, эту сторону мы уже перебрали, вот она новая стоит. Вот ее даже вот задираешь, она вон медленно опускается. А это он болтается в разные стороны. Сейчас будем менять вторую сторону. Также у нас присутствует люфт руля, получается. Вот он, мы болтаем, вот. Получается, вал болтается, а наконечник не шевелится. В этом случае мы будем регулировать вот эту гайку. Вот она сбоку стоит, регулирует ход червяка. Вот эту срываем контрагайку и вот этим шестигранником помаленьку крутим и вертим вал, чтобы люфт, пока люфт не исчезнет, надо тянуть или ослаблять. Так, ну и в принципе все. Сейчас переберу, сниму потом еще видео. Вот такая у нас машинка Nissan Cube. С нее вот мы сняли BZ11. Все, сейчас мы ее переберем и поставим на место.